Путин сидит на заседании, посвященном Василию Шукшину, убитому системой, которую он, собственно говоря, и олицетворяет. В это время на русском марше неонацисты кричат не только «Кто не прыгает, тот хач», но и поют песню, рожденную нашими фанатами, про него. По коробка, но уже поют. Российский лидер хоть понимает, какой ящик Пандоры он открыл, показав на примере Крыма и Донбасса, что дозволено все – а ополченцы ДНР уже гоняют пьяными по Подмосковью за проститутками и расстреливают милиционеров, русских милиционеров. Из всех исторических деятелей, по собственному признанию Путина, он больше всего ненавидит Николая II и Горбачева, которые развалили империю. Да они просто думали, что всех переиграют, перехитрят, купят и продадут. Полностью оторвавшись от реальности. Точно так же, как и Владимир Владимирович сегодня.